Привет, ребята, вот как раз таки это видео. Ну, я думаю, не каждый смог угадать, если он даже пытался угадывать. Что же мы сегодня будем снимать? Что же, точнее, сейчас буду снимать. Я буду снимать все секреты на локации парк для выгула собак. Не знаю, может, вы уже смотрели, или уже знаете все секреты. Но я покажу секреты, которые замечала именно я, которые сама находила и которые в итоге нашла. Ладно, все, попили и побежали. Ну что ж, ребята, вот мы как раз таки пришли. Я покажу все секреты, которые я знаю. Первые 3 секрета уже и так находятся тут. Первое, это если мы вот эту вот штуку уберем, то мы найдем такую радужную какашку. Второе, это, думаю, каждый заметит, что тут за кустами вот есть такая милая собачка и хомячочек. А что тут есть зайчик? Вот. Также, если нажать на это, то все грибы поднимутся. Если на них нажать вот так вот просто, то начнет открываться какая-то пещера. Вообще не какая-то, а будет откроется пещера. Это очень приятно на них нажимать. Такая красота получается. Вы видите? Сейчас. Давай быстрее открывать. Почему так долго открывается? Так хочу поскорее все забрать оттуда. Смотрите. Вот только какашек. Ну и вот, первое, это тут есть такой вот рог единорога. Второе, тут есть фонарик. Третье, это тут есть миленький медвежоночек. Четвертое, это вот такой спальничек. Короче, может, разные подарки. Пятое, получается, это вот такой вот лежак. И пятое, это то, что если тут нажимать на эту трещь, то получится. Вы сможете найти вот такой вот красивый кристальчик. Блин, я потом это обязательно с собой заберу, но пока что просто оставим это тут, на приметке. Также вот тут вот, может, все замечают вот эту вот ниточку с вот этой вот рыбкой. Если нажать на нее, то появляется вот такое вот яичко. А там, смотрите, какое странное животное. Прикольно. Давайте еще. Тут даже тигр. А теперь что нам выпадет, как думаете? Так, еще такое. О, это камушек-питомец. О. А теперь у нас сосиска. Сосиска-собачка. Следующее у нас это... Вот, это зуб какой-то. Причем это все реально питомцы. Вот вы не представляете, это реально питомцы. Так, следующее это у нас... Странное дерево. Вообще я добиваюсь только одного. Я хочу добыть кошку-призрака, которая тут тоже есть. Какой-то паровозик странный. Сейчас у нас точно должна быть... Да вот. Видите, это кошка-призрак. Вот такой вот красивенький. Вот красивенькая кошка-призрак, которую я так пыталась добыть. Ладно, пусть она тут пока что побудет, а мы пойдем дальше. О. Я скажу, больше секретов так сильно тут уже и не нашла. Не знаю, если вы знаете еще секрет, то напишите. И даже тут есть такие прикольные плакаты, которые можно взять себе для украшения. Сейчас я, короче, покажу вещь, которая прикольная, которую можно взять для украшения себе. Вот картинка тоже очень эстетичная, красивенькая. О, мороженка. Так, какого? Давайте возьмем еще с черничкой и добавим такую палку. Офигеть. Заплатить же надо. Держи. Тоже тут есть такая вот милая мышка и собачка. Ну, а если мы их уберем, то смотрите, какие тут прикольные радужные подушки, которые тоже можно использовать для декора себе в интерьере. Также тут есть вот такие вот 2 рыбки странные. И красивый кораблик. А в этом чемодане лежат куча купальников. Вот такие вот 2. Ну и другие 2 для мальчиков. Также тут еще есть пингвинчик. И 2 красивых круга. Я не знаю, как вам, но мне кажется, что очень даже красивые вещи некоторые из этих. Так, теперь мне надо куда-нибудь еще сложить. Давайте посмотрим, может тут кто-то есть какими-нибудь коробками. Так, сейчас надо придумать, чтобы такого... Мне нужна какая-нибудь коробка для того, чтобы все это убрать. Что-то все это убрать надо, а мы что-то дофига теперь вещей.
Вот возьмем, например, вот эти вот две. Может, тут еще, конечно, побольше что-то найдется. Ну ладно. Ну, подушки мы потом обязательно тоже вынесем отсюда. Не удивляйтесь, да, я пытаюсь все вынести. А что, прикольная вещь. Что, нельзя, что ли, их вынести? Да, сквозь коробку, блин, проходит-то привидение. Все, вещи собраны и забраны. А если мы еще втянем, кстати, что будет? Ой, еще, а что тут еще есть? Какашечка. Вот, мы всех с вами питомцев этих и добили. Вау. О, смотрите, даже еще есть такое вот миленькое украшение. Такое вот миленькое. Короче, вот все секреты, которые я смогла найти. Не знаю, находили бы вы какие-то тут секреты. Просто напишите в комментариях. Так что, наверное, еще возьму вот это вот. Не понадобится. Ладно, ребята, всем пока-пока.